Добрый день. Сегодня листаем журнал «Крокодил» номер 16 за июнь 1972 года. В кабинете ректора перед вступительными экзаменами. честно говоря, не сильно могу понять, о чем речь. Ну, понятно, вот ректор идет. Наверное, такой, типа, как пришли... А, ну, наверное, пришли договариваться. Здесь вот, типа, Папа или дедушка, генерал вот такой с усами в форме, типа показать, что да, мы типа уважаемые люди. А здесь вот с тортиками. Здесь просто попрятались, непонятно. Может, в чем-то другом, конечно, смысл. Напишите в комментариях, кто понял. Сдвинем бокала. Ушел... Алло, мы ищем таланты. Ушел на репетицию, нахожусь на спевке. Уехал под шеф Тетя Вера и клубок Махера. Нередки случаи, когда театры привозят на гастроли одну и ту же пьесу. Немая сцена. Оружаются. Ну, честно говоря, не понимаю, в чем тут юмор. Наверное, журнал слишком, слишком, слишком старый, и вот эта карикатура как-то уже, ну, для меня нечитаема. Напишите в комментариях, кто тут разгадал суть этого всего. Бочка с колбасой. а, а с завода управления, кричит начальник на дворника, эй, ты кончай пылить, и здесь трубы все дымят такие, ну да, вот это классно. А говорят, мы не уделяем внимания спорту. Кафе старт, ресторан старт, финиш. А в зону, в зону отдыха мы провели уз, узкоколейку. Вино, водка, пиво. И вот видели, вот еще тут сразу кого-то грузят. Это какой-то парк. Ну, красив, красиво нарисовано все это, колоритно. Наконец-то дорогу к дому отдыха сделали из камней. Господи, какую скатерть загубила! модница такая в таком понча, Губы накачаны, гляньте. А, это, скорее всего, мама, вот эта ножница дома, и вот это она сделала со скатерти. Сама. А здесь какой-то рассказ, вот Сальвадор Дали с какой-то музой своей такой, и вот он, по-моему, искусство требует улиток. Шотландские джины на барселонском стадионе. Британский лев и его зев. Черные полковники на Олимпе. Квартиру получил неважно, зато с телефоном. Ну, кстати, это было раньше актуально, когда там где-то в доме, там, с краю подъезда, там, в торце есть телефон-автомат. Но это было довольно так нечасто. И такой он похож на армянина. Герой. Здесь у нас какая-то древняя Греция. Слыхали, в Вавилоне заграничные туники выкинули такое столпотворение вавилонское, что про Пифагора. Такой юмор, я его вот я так вот по почитал, как бы вот, видно он уже для меня слишком стар. Не могу расшифровать, как бы. что-то такого смешного. Возможно, там как-то актуально было в те годы какие-то истории. Керосин. Вот такой вот журнал за 1972 год. ну по моим наблюдениям, 70-е годы это был вообще вот шикарный журнал. 80-е как-то так ощущение, что похуже. 60-х пока особо 50-х не листал. Не могу сравнить. Но 70-е просто отпад. Очень нравится. Что по рисункам, что по карикатурам. Напишите, кому какие нравились, за какие года выпуски, кто когда выписывал в комментариях. И подписывайтесь на мой канал.